Я хочу, чтобы костер был большим и заметным, чтобы мог быстро зажигаться и был ярким. Поэтому я начну с этой большой груды сухих сосновых веток. Сосна исполнит роль трута, а эти большие сухие пальмовые ветки образуют своеобразную треногу вокруг запала. Сигнальный костер не зажигают сразу. Он нужен на тот случай, если рядом окажутся судно или самолет. Сверху я положу зеленые ветки. Я кладу их не только для того, чтобы защитить костер от дождя, но и для того, чтобы они дали дым. Если сюда кто-то доберется, мне понадобится дым.